явились и звучат из уст в уста. Цветаевским планета дышит словом, и в слове том любовь и красота. Мы рады друг другу, как будто родня. А что удивляться, душа-то едина. Запрыгал по веткам бельчонок огня, то снова огонь зажигает Марина. Она между нами, она где-то здесь. Ну, может, ушла за валежником в лес и слышит стихов своих гулкое эхо. На цыпочки стали береза и клен, косится печуга испуганным глазом, и мир ошарашен, и мир удивлен. Он заново назван. Пылают поленья, смолистые, сухи, слова неподсудны, сердца неподкупны. Вот так вот порой обжигают стихи. Вечный беспорядок в золоте колечек, ласковых словечек шепот в полусне, мирные картинки птичек и овечек, что в уютной детской дремлют на стене. Дети — это вечер, вечер на диване, за окном в тумане блески фонарей, мерный голос сказки о царе-салтане, о русалках, сестрах сказочных морей. Дети — это отдых, миг покоя краткий, Богу у кроватки трепетный обед. Дети — это мира нежные загадки, и в самих загадках кроется ответ. Постула я поняла, это куклы я на пол шагнула, маму играть надоело. Не поднимая со стула, долго я в книгу глядела, книгу я на пол швырнула, в папу играть надоело. Холодно в мире, постель осенью кажется раем, ветром колеблется хмель, треплется хмель над сараем. Дождь повторяет, кап-кап, льется и льется на дворик. Свет из окошка так слаб, детскому сердцу так горек. Братец раздумие трет, сонные глазки ручонкой. Бедный, разбужен, черед забавниться сестренкой. Мыльная губка и таз в темном углу наготове. Холодно, кукла без глаз мрачно нахмурила брови. Куколке солнышко жаль. В зале дрожащие звуки. Это тихонько рояль тронули мамины руки. Бежит тропинка с бугорка, как бы по детскими ногами, все так же с сонными лугами, и лениво движется ока. О дни, где утро было рай, и полдень рай, и все закаты, где были шпагами лопаты, и замком царственным сарай. Куда ушли, в какую даль вы? Что между нами пролегло? Все так же сонно тяжело качается на клумбах мальвы. Паром! Темной ночью в тарантасе едем с фонарем. Ася, спишь? Не спится Ася. Впереди паром. Едем шагом, в гору тяжко, в сонном поле гром. Ася, слышишь? Спит бедняжка, проспала паром. В темноте ока блеснула жидким серебром. Ася глазки разомкнула, подавай паром. Собаки спущены с цепи и бродят злые силы. Спи, милый маленький мой, спи, котенок милый. Свернись в оранжевый клубок мурлыкающим телом. Спи, мой кошачий голубок, мой рыжий с белым. Ты пахнешь шерстью зимой, ты вся моя утеха, переливающийся мой комочек меха. Я к мордочке прильнула вплоть, о бачки золотые. Да сохранит тебя Господь и все святые.